А почему человек чихает? Если тебе в нос попадает пыль или микробы, то твое тело само заставляет тебя чихнуть, чтобы от них избавиться. Легкие силы выталкивают из себя воздух и прочищают тебе нос. И, кстати говоря, ты знал, что когда ты чихаешь, воздух вырывается из твоего носа со скоростью 160 км в час? И куда же без танца? Залетаю в клуб, и мои карманы рвутся. Купюры крутятся, крутятся, на мне крутятся, крутятся. Да я рожден делать как пуз. Купюры крутятся, крутятся.